Тобазвеит, сымч сылша, схы сыхшыҩ, сыԥсҭазаара зегьы, сыԥсадгьыл, сыуаажәлар рымаҵ-аура ишазыскуа, сыжәлар рымҭаны, снапаҿы иҟало амчра, ҳҳәынҭқарра Конституциа, иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш, рыхьчараз схы ишасырхәо. Жәлар рылахь савааит, иԥшьоу абри ахықәкы сацәхьыҵны саныҟала. Ианцәа ду суҳәоит, сыԥсадгьыли, сыуаажәлари рымаҵ-аураҿы амчи алшареи суҭарц. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада амчра изҭо атрибутқәа инапаҿы иҭара мҩаԥысуеит. Происходит официальная передача атрибутов президентской власти, штандарта и печати с изображением государственного герба Республики Абхазия и надписью «Президент Республики Абхазия». Вместе с ними вручается шашка, символизирующая роль президента как главнокомандующего вооруженными силами Республики Абхазия. Другой атрибут президентской власти – национальный абхазский посох Алабаща, который выражает надежды и пожелания нашего многонационального народа, государственной мудрости, выдержки президенту, чтобы нести мир и процветание своему народу. Атрибуты президентской власти вынести в зал для вручения президенту Республики Абхазия.
Афиему папсна хункара хада Аслан Герги Пабжания. Абзера Шумаз Хатырску Аюзша. Уважаемые депутаты Народного собрания Парламента Республики Абхазия, судьи Конституционного суда, приглашенные. Дорогие друзья, ход избирательной кампании, ее завершение дает надежду на то, что в нашей стране зарождается новая политическая культура. В связи с этим хотел бы поблагодарить кандидатов в президенты. Рассчитываю на совместную с ними работу в плане противодействия политическому экстремизму и другим угрозам, стоящим перед государством, на деятельность, направленную на преобразование и укрепление ключевых государственных институтов, в рамках которых возможно сохранение и устойчивое развитие народа Абхазии. Это наша главная цель. Ради этой цели отдали свои жизни лучшие сыновья и дочери Абхазии. Этой миссии посвятили свою деятельность Владислав Ардзенба и Сергей Багавш. Надеюсь, что предстоящая работа по достижению указанной цели будет способствовать общественному согласию. Одной из первостепенных задач для меня, как главы государства, является восстановление доверия общества к власти. Добиться такого результата возможно только работая честно и открыто. Все, кто будут приглашены на работу в систему исполнительной власти, обязаны понимать, что должность министра, руководителя органа государственного управления – это не привилегия, а высокая ответственность перед гражданами страны. Прежде всего, они должны демонстрировать перед обществом безусловное следование принципам законности и равенства всех перед законом. Осознаем, в какое сложное время вступаем в управление государством. Это обязывает нас, не теряя времени на раскачку, приступить к работе. Если кто-то из руководителей не справится с возложенной задачей или же попытается использовать служебное положение для целей, противоречащих интересам граждан, с таким служащим мы будем прощаться без сожаления, не взирая ни на какие предыдущие заслуги. А при наличии в его действиях состава преступления и доказательства вины в полной мере должен быть реализован принцип неотвратимости наказания. В ходе избирательной кампании я неоднократно подчеркивал, что мы не обещаем моментального улучшения жизни граждан. Завтра не будет всеобщего благоденствия, завтра будет работа, тяжелая и кропотливая. На этом этапе необходимо предпринять максимальные усилия по локализации последствий многочисленных угроз, в том числе таких, как организованная преступность и ее неотъемлемая часть – коррупция. Без наведения правопорядка, обеспечения безопасности граждан невозможно создать условия для развития экономики и привлечения инвестиций. Доверие, оказанное нам на выборах, будет использовано в реализации планов по повышению эффективности государственных органов. Укрепление и развитие всестороннего сотрудничества с нашим главным союзником и стратегическим партнером Российской Федерацией было и остается приоритетным направлением внешней политики Абхазии. В соответствии с соглашениями мы будем вести с братской Россией более интенсивную работу по всем аспектам двустороннего, равноправного и взаимовыгодного сотрудничества. Регламент нашего мероприятия не позволяет более подробно остановиться на текущем состоянии основных сфер деятельности государства. Тем не менее, на одной из них я хотел бы заострить ваше внимание. Пандемия коронавирусной инфекции, с которой столкнулся весь мир, обнажила серьезные проблемы,
существующие в сфере здравоохранения. Даже сильные и богатые страны оказались не готовыми к противостоянию столь масштабной проблеме. Я выражаю благодарность медицинским работникам Абхазии, сотрудникам других ведомств, предпринимателям за то, что в этих условиях они смогли оперативно организовать мобилизацию имеющихся ресурсов и своевременное оказание помощи населению. Скоординированные действия ветвей власти позволили на этом этапе локализовать масштабы данной проблемы, за что хотел бы выразить им свою благодарность. Дорогие друзья, в одном выступлении невозможно осветить все направления жизнедеятельности государства. Мы приложим максимальные усилия для того, чтобы деятельность власти была эффективной и прозрачной. В завершении выступления хочу поблагодарить всех без исключения избирателей, принявших участие в выборах президента. Выражаю признательность Центральной избирательной комиссии, членам окружных и участковых комиссий, наблюдателям. Благодарю присутствующих в этом зале за участие в торжественной церемонии. Спасибо за внимание. Слово предоставляется чрезвычайному полномочному послу Российской Федерации в Республике Абхазия Алексею Аркадьевичу Двинянину. Уважаемый спикер Народного собрания, уважаемые депутаты парламента Республики Абхазия, уважаемые судьи, уважаемые представители ЦИК, дамы и господа, дорогие друзья, Хатыр Дуску, Аслан Гиярк Ипа. От лица президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, всего руководства Российской Федерации, а также от себя лично, позвольте искренне поздравить вас по случаю вступления в должность президента Республики Абхазия. Выражаю уверенность, что благодаря вашему политическому опыту, профессионализму и мудрости отношений между нашими странами отношения будут и дальше развиваться на принципах самого тесного союзничества и стратегического партнерства. Со своей стороны хочу заверить всех присутствующих, и в первую очередь избранного президента Республики Абхазия, что Российская Федерация продолжит оказывать дружественной Абхазии всемирное содействие, будь то важнейшая для безопасности вашей республики сфера военно-политического сотрудничества, а также борьбы с преступностью, в том числе и организованной, будь то сфера социально-экономического и финансового содействия всем без исключения гражданам Республики Абхазия, либо, как совершенно верно отметил Аслан Георгиевич, совместная борьба с поразившей в последние месяцы весь мир, без исключения заразой, коронавирусной инфекцией, прошу прощения. Отметил Владимир Владимирович Путин, только совместными усилиями нам удастся победить эту заразу. Убежден, Аслан Георгиевич, что с вашим избранием российско-абхазское сотрудничество получит дополнительную и, главное, эффективную динамику, а ее палитра пополнится новыми яркими красками. От всей души желаю вам, уважаемый Аслан Георгиевич, крепкого здоровья, личного и семейного благополучия, а также успехов в вашей ответственной деятельности на благо Абхазии и ее народа. Нагдзара акузайт апсны ахунткара, шардамта апсны урыстелей, дара и табу. Слово представляется чрезвычайному полномочному послу Южной Осетии в Республике Абхазия Лоцию Олегу Ильичу.
Уважаемый Аслан Георгиевич, члены депутатского корпуса, представители судебной власти, Центральной избирательной комиссии и заслуженные представители народа Абхазии. Я приветствую всех вас и благодарю за предоставленную возможность участия в очередном историческом событии в жизни народа Абхазии. Официальном вступлении в должность президента Республики Абхазия Аслана Георгиевича Бжания. В связи с этим знаменательным событием позвольте огласить поздравления президента Республики Южной Осетии Анатолия Ильича Бибилова. Многоуважаемый Аслан Георгиевич, от имени руководства народа Республики Южной Осетии и себя лично имею честь адресовать вам самые искренние поздравления по случаю вашего официального вступления в должность президента Республики Абхазия. Результаты мартовских выборов наглядно продемонстрировали общественное признание ваших заслуг перед народом Республики Абхазия, его высокое доверие и поддержку вашей программы, направленные на всестороннее развитие страны и отвечающие чаяниям ее граждан. Со своей стороны хочу заверить, что мы настроены на дальнейшее развитие осетино-абхазских межгосударственных отношений, на упрочнение их правовой базы, насыщение взаимовыгодными проектами сотрудничества. От всей души желаю вам, уважаемый Аслан Георгиевич, крепкого здоровья, новых достижений и реализации всех намеченных планов, направленных на процветание Республики Абхазия, а братскому абхазскому народу мира и благополучия. С самым высоким уважением, Анатолий Бибилов, 23 апреля 2020 года. Сегодня Абхазия является частью мирового пространства, так же, как и многие страны мира, в очередной раз подвержена политическим, эпидемиологическим и экономическим испытаниям. И в этой непростой ситуации я еще раз хочу пожелать вам, Аслан Георгиевич, крепкого здоровья, терпения, выдержки, политической воли, твердости и успешной реализации всех планов, а народу братской Абхазии безоблачного неба, развития и процветания. Слово предоставляется главе официального представительства Приднестровской Молдавской Республики в Республике Абхазия Гарри Сергеевичу Купалову. Уважаемый господин президент, уважаемые присутствующие, разрешите от имени руководства Приднестровской Молдавской Республики, от имени президента, уважаемый Аслан Георгиевич, поздравить вас с вступлением в должность президента Республики Абхазия. Ваше безусловное служение интересам Отечества, упорный труд, политическая воля и твердость занимаемой позиции заслуживают самой высокой оценки и уважения. Приднестровье высоко ценит теплый уровень дружественных отношений, который сложился между нашими государствами. Уверены, что эти отношения имеют очень большие перспективы. Свидетельствуя вам свое почтение, желаю вам, уважаемый Аслан Георгиевич, крепкого здоровья и благополучия, удачи во всех начинаниях и успешной реализации задуманных проектов. Пусть надежная поддержка коллег и единомышленников придает вам силы для дальнейшей плодотворной деятельности на благо Абхазии. Мне здесь поздравительный адрес, я не буду зачитывать, я передам вам. Еще раз всех хочу пожелать всем самого доброго и успешно нам выйти из этой ситуации, которая сегодня в мире. Апсна хадас ялху и манцарпа рынок дзарашанера язгы загуржерат и латара хыркшу. Торжественная церемония вступления в должность президента Республики Абхазия завершена.